Лорд Корлис и принц Дэймон близки к поражению. Разгромному, судя по всему. Это просьба о помощи. Почему же не помочь? Потому что эту войну начали два бунтаря, недовольных моим решением. Если я помогу сейчас Дэймону и Корлису, что это скажет обо мне? Что ты хороший человек, любящий брата. Если ты и правда в это веришь, то ты весьма великодушна. А во что веришь ты, Визирис? Что я обречен вечно злить одного, угождая другому. Тогда я задам вопрос проще. Страна выиграет, если Драхар падет или победит? Спешите на карлика в камень, сир Адам. Доставьте это принцу Дэймону лично. Будет сделано, государь. Карлика в камень? Я отправил весть Дэймону. К ступеням придет подмога. Он просил о помощи? Он скорее умрет. Но его король этого не желает. Думаешь, мое решение неверно? Как мне часто напоминают, мои мысли не важны. Дэймон и так попил моей крови. Решила брать пример с него? Зачем все превращать в битву? Если ты о попытке выдать меня замуж на утес Кастерли... Я сожалею, Рейнира. Я пытался тебе помочь. Ты отвергаешь помощь? Почему ты упорно сопротивляешься всем попыткам что-то сделать для тебя? Ты хочешь заменить меня сыном Алисенты Хайтауэр, мальчиком, которого ты всегда хотел. Теперь он у тебя есть, и я больше не нужна тебе. Можешь обменять меня на что захочешь. На горную крепость или на корабли. Ты не поняла меня, Рейнира. Все это знают. Джейсон Ланнистер знает. Ты сам сказал. Лорды слетаются, как стервятники на труп, чтобы склевать мои кости. Это правда. Как правители мы должны заключать выгодные браки ради союзов и могущества. Ты всегда это понимала. Я сам был обручен с твоей матерью, когда было мне... Было всего 17 лет. У Долины была армия, равная армии Севера. Я всю жизнь слушаю эту историю. Я любил ее. С ней я стал мужчиной. Я не желаю заменять тебя, дитя. Ты была так одинока последние годы, одинока и зла на всех. А я не вечен. Я хочу видеть тебя довольной, даже счастливой. И это сделает мужчина. Семья. У меня была семья. Что я должен был сделать? Ради выгоды ты женился бы на Лейне Веларион. Здесь ты права. Ты должна выйти замуж. Укрепить права на трон. Позаботиться о наследнике. Дать потомство. Что до партии, выбирай сама. Ищи его. Найди того, кто по душе. Как я когда-то. Рейнира. Я сомневался одно время. Но теперь клянусь тебе, памятью твоей матери, твое место не займут.